Я подведу тебя аккуратно к этой мысли. Смотри, видишь, принимают банкноты. Ну, вот еще видишь, для 10, оплаты 50, картой нажмите любую кнопку. Нажимай. Что опять? А, я понял. Возраст. Возраст. Да. Ну ты же понимаешь, ты когда собирал свою BMW, у тебя не было выбора, у человека это работа его. Я титановый мотор никогда не забуду вообще. Да, это, Георгий Александрович, ты что, внукам показывать будешь? Вторая серия нашего социального проекта с последним шансом. Да, шанс нужно дать машине в любом случае. Шанс уже дан, понимаешь, надо продолжать. Мы приехали. Соответственно, Евроавто. По инсайдерской информации, кузовные работы, так сказать, практически все. Да, поэтому нам сейчас надо... вдохнем немного жизни. Да, нам надо сейчас уточнить всю информацию по поводу нашего Гамлета. И уже будет понимание, что как. Нашего кого? Ты сказал временем. Гамлета. О, Гамлета, вот я... Вспоминаешь, да? Это, видишь, это социальные проекты они такие, видишь, каждая в душу вкладывает. Категорически приветствую. Здравствуйте, Роман. Здравствуйте. Мы, собственно говоря, по поводу последнего шанса, как бы это ни прозвучало. Да. Ну что, у нас по кузовне машина готова, зазоры построены, соответственно, мы даже умудрились ее завести. Можно вопрос. Завели. Даже завели, да. А как вы построили зазоры? Я извиняюсь. На ЗАЗ шанс. На ЗАЗ шанс, Но это практически но там же тоже есть допуск. Георгий Александрович. нихт либинолярма вообще. Ну, с завода там же тоже есть плюс-минус допуск, трамвайная там же остановка. тоже есть что-то, Куда к чему можно играть. оттолкнуться. Скажите да. честно, отверстие в крыльях пришлось раздавать? Нет? Нет, Нет? все встало. Это Окей. говорит, что у шанса, геометрия в У норме. шанса есть шанс. У шанса есть шанс Да, геометрии. а почему не заводилось? А по электрике, соответственно, в блоке предохранителей почистили контактики, убрали все из дузелей, соответственно, машина заводится. Я понял. И работает нормально или что-то? Не сказали бы, что нормально, подтраивает ее чуть-чуть, но заводится с первого оборота. А, я понял. То есть там сейчас свечи, да, вот эту всю историю. Свечи, провода, провода предварительно. Ну, дальше посмотрим. Let's go. Да, Пойдем надо посмотрим, посмотреть, Мария. да. посмотрим. Да, в кузовную, да, вернее. пройдемте. Пойдемте. Да, ну, туда. Волнуешься? Да, где я его не вижу. А, нифига. Смотри. Ну, Слушай, ну бодро. бодро. Бодро, На бодро. бампер не обращайте внимания, он пока накинут у нас просто. Ага. Но в остальном... Так, зазоры. Кстати, да, Реально смотри. прям есть зазоры на машине. Хе-хе, прикольно. Слушай, здорово. А крылья, интересно, Орига, да, еще на них поставляют? Я, правда, странно звучит Орига на Честно ЗАЗ шанс. говоря, я даже не задавался вопросом, но мне кажется, нет. Запчастей-то. Понятие Орига, да, Для такое запорожца очень- такое для запорожца шанс. это как, это А как что ты подразумеваешь это? Именно с Но я бы, например, Запорожского автозавода? нет, почему? Я бы, например, был бы более счастлив, если бы, например, эти крылья сделала немецкая компания Клокерхольм, например. Нет, не надейся. На эту Оригу не надейся. Я тебе так скажу. Да? Здесь прям четко все стало. Ну да, окей. То есть, в принципе, он сейчас заведется. продемонстрирую. Да, да, если можно. Смотри, красота. Новый радиатор. Да, Хочу кстати, заметить, новый радик, да. Радик уже новый стоит. Да. Нужны провода и свечи. Да. Но я думаю, сейчас эта проблема решится. Я так понимаю, переезжаем в зону ТО. Едем на ТО. Да, Зергут. Помчались. У нас все для этого есть. Готов? Колечки залегли, плюс ко всему 2 года ты Сейчас стоял бедолага. разберемся. Сейчас разберемся. Отойди. Не мешай. Двигаться. Запорожцу. Шанс поехал. У меня такое чувство, что нас ждали. Перебрались мы в ремзону. И, как всегда, мой любимый BMW. Ты посмотри. Да, BMW здесь, BMW тут И BMW там. и BMW там. То есть, понимаешь, одно сердце швах Да, на X6 на секундочку. Новое сердце чмав. да. В X6 на секундочку. Именно так. Потому что капиталку, я так понимаю, что на этом моторе делать бессмысленно, бесполезно И дорого. финансово и бессмысленно, невыгодно. да, потому что там, блок, ты видишь, алюминиевый, не косил и все дела. Да. И при всем при этом, Тарас Сергеевич, при всем при этом, Да. шанс-то нормально, что как заводится. Да. Пойдем делать раскоксовочку, Да. промывочку и, собственно говоря, Масло.
Да. Свечки. Свечки. Ну, О, вот да. сейчас, да, давай Да. сейчас зальем, В общем, фронт прогреем работ до нам рабочей, понятен и ясен. разберем, потом сходим за запчастями и все соберем. Да, Зарубим. погнали. Давай, пойдем. Вот он, последний шанс. Георгий Александрович, я уже промывку готов заливать. Так что? Да, так нам все равно до рабочей греть, Да, заливай, давай. Мужчина ты! Ну, человек загорелся. Неплохо. Человек загорелся, значит электроника работает. Че, Сергеич? Все, залито. Залил? Да. Мужчина ты? Все, ждем 30 минут. 30 минут. На холостых оборотах. История, друзья, в том. Дело в том, что Тарас Сергеевич говорит: Георгий Александрович, давай дадим профессионал. Пусть все сделают, мы спокойно пойдем поиграем в Дэнди в клиентском. На что я ему отвечаю: Тарас Сергеевич, во-первых, нам нельзя терять квалификацию, во-вторых, это социальный проект, и чтобы очистить собственную карму, надо принимать в нем участие. Да. Да. И вот сейчас, я думаю, давай мы все-таки начнем с раскоксовки. Там пока все чуть-чуть нагрелось, промылось до 90, но он так чмафает, ему очень плохо. плохо. Да, давай его, собственно говоря, у нас... Где у нас Эмэль здесь? Где он там? Дай, пожалуйста. Прочтите инструкцию. Да. Да, подробно. Да. Я предлагаю, давай мы сейчас вывернем свечи. Значит, двигатель, поршни поставим ровно и пойдем за запчастями, пока оно все тут раскоксовывается. Я к инъекции готов. Мужчина ты. Ну-ка, о! Ну вот, пошло. Знаешь, Сейчас какая мы узнаем, проблема бывает? Какая, кстати? Очень часто они выворачиваются вместе с резьбой. Но не в нашем случае. Пока всё Слушай, хорошо. как раз мы можем посмотреть, в каком состоянии у нас находится свеча после длительного простоя и некоторых... Ауф! Льет? Да? Багато? Да и свечой я бы это уже не назвал. Ну да, выглядит она так себе. Швах. Да. Раз, два, три. Еще три. Да. Тарас Сергеевич, ты очень наблюдателен. Да, да. Ну, просто здесь их всего 4. А Берёт. после выключено одно, остается 3. Но затянуто хорошо. Главное, чтобы заработало. Хотелось бы. Очень. Так, у нас по инструкции по 25 миллилитров. Да, давай аккуратно. Да, вот первая, Георгий Александрович, 20 у меня уже набрато. У Мужчина. тебя что как? Так, здесь огонь. Я, короче, колено повернул, Ага. ну, чтобы поршни вровень стали. ну. Смотри, здесь оп. Здесь Всё? отлично. Ага. Здесь отлично. Отлично. Да что ты будешь делать? Здесь Отлично. отлично. Все. Все, Тогда, Георгий Александрович, Бахай, давай. тут моя работа уже. Сейчас мы... я вспомнил. Мы всегда же как делали? Мы же всегда сначала по 20-очке, А потом потом доливали? еще по пятюнчику, да, доливали. Ну, чётенько. Поэтому сейчас именно так и делаем. Шумяк. Конечно. Блин, должно помочь. Так, это у нас... Оп. Я пропустил один. Не, ты не пропускай, все четко должно быть. Да, нет, я говорю, я пропустил сейчас. Давай, наливай. Оп. Ну все? Отлично. По пятюнчику еще и все. Да что ты будешь делать-то? Ну что, а тут что? Что? Сергей, ты что, уже попасть не можешь? Я своими руками уже давно не попадаю. Я понял. Возраст. Возраст. Да, именно. Все, давай последний и пойдем за запчастями. Всё. Свечи, провода, все остальное, Есть. фильтр масляный и так далее. Да, это Всё. мы ставим отдельно. Да. Все, погнали. Все, погнали, пошли. Пойдем. Так, выход тут. Опа. Запчасти там. Ну, мы с тобой на секундочку слесарный цех БМВ. Но у нас последний же шанс вдруг БМВ станет. Кто же его знает? Ну, пошли. Вот они, запчастюшки, свечушки, Руки-то загребущие у тебя. И Всё, масло есть. Понимаешь, все. Комплект собран для того. Погнали. Куда погнали-то? А что ты У хочешь? нас цигеля просто немерено. А, ты в Дэнди? В Дэнди. Нет, подумал. Дэнди занято. На Дэнди занято, да. Надо что? Что? Поесть? Попить?
Да. Что? Да, я подведу тебя аккуратно к этой мысли. Смотри, видишь, принимают банкноты. Ну, вот еще видишь, для 10, оплаты 50, картой нажмите любую кнопку. Нажимай. Что? Опять. Сука. Ну То есть что? опять тебе жалко Георгий Александрович на кофе? Да не, ну давай. А, давай, Тыкай. сработает валет? Что, так тыкай ты, что хочешь. Так, я что подороже-то такое? Капучино зерновой. Максимум сахара, Конечно, да. обязательно. Подороже ничего нет? Есть что-нибудь за 40 рублей? Нет, Нет? всё, хватит. Ну ладно. Ну, сработало. Ах ты ж мой герой. И 165 рублей кредит целый. Сильно? Успешно, все. Конечно, успешно мне тут деньги списали, вот слышь? Печальный звук, когда деньги списывают. Да. В общем, друзья, прошло ни много ни мало 2 часа. И все эти 2 часа мы с Тарасом Сергеевичем жевали друг другу мозг. Да. Он мне, я ему. Не могли понять, почему. Ну как нет, все на самом деле давно понятно. Первое, значит, у нас мотор троит. Да. Свеча первого цилиндра у нас влажная. Влажная. Почему она у нас может быть влажная? Первое, либо пропуски зажигания, нет вспышки. Да. Второе, нету такта сжатия и топливо не воспламеняется. А это значит нет компрессии. Естественно. Естественно, да. И, соответственно, мы сейчас вернем новые свечи, Да. поставим новые провода, попробуем Да. запустить двигатель. Да. Если двигатель запустится, ну, в смысле будет нормально работать, не троить, то как бы мы в шоколаде. Если этого не произойдет, мы, к сожалению, будем делать то, чего я очень не хочу. Чего? Мерить компрессию. Давайте начнем с малого. Да, Вкрутим, заведем и посмотрим. да. А там уже будет видно. Нам часто везло. Судя по статистике, нет. Но были Но мы всё проскакивали моменты, когда мы проходили прям по лезвию ножа. Я бы сказал, даже бритвы. Да. А пяточки целые были. Ну что, давай вернем. Давай. Это наш последний шанс. С этим автомобилем всегда так. Что не дело, так шанс. А помнишь, как меня Запорожец имел? Помню. Он тебя до сих пор имеет. Кстати, да. И вот тот, И этот, и тот. Везет тебе? ну, назвался грузным, полезай в кузов. Социальный проект. Ладно, вкручиваем свечи, меняем провода, будем надеяться на лучшее. Дальше посмотрим. Да. Провода, свечи. Помни, где там было? В нашей Раши Славик, что-то я очкую. Да ты не очкуй! И всегда отвечали именно так. Я сразу, интересно, а вообще двигатели и головки блока цилиндров вообще на эти двигатели повторяются в природе? Нет еще? Георгий Александрович, тут проблема не в том, что они повторяются, проблема в том, что подойдет ли это или нет, и будет в каком оно состоянии. Ты же понимаешь, что тут конструктивно, как и в ЗАЗе, которым у нас был до этого, голубая устрица, то есть он и есть. Все, Там много конструктивных различий. Все, не грузи меня, дай я свечи приведу. Георгий Александрович, заводи! Ну четко. Я не знаю, сюда можно поставить воду или что угодно. Но я никогда в жизни не мог подумать, что Запорожец Слышишь, будет так ровно теребонькать? работать. Теребонькать слышу. Надо клапана настраивать. Ну, Да. отлично. Ну, слушай, вот что Лавр животворящий делает. Все, Вообще короче, огонь. давай поменяем масло, чтобы он... Да. О, винты включились. Да. Четко. Сейчас, значит, получается, меняем масло, и будет все вообще гуд. Тапор. Нет, стоп. Не то. Я прям на Георгий Александрович, ты уже потерял все. Что ты ищешь? Где? Масло. Да, масло. Да. Давай, я тебе сейчас. Опа. Мужчины мы. И чип. Да сколько тут? Во. А все-таки везет дуракам, да? Да. Ну как? Ну да. Ну да. Чё, Нормально? нет? Да. Все, так. На. Все. И заводим. 7 минут, за
засекай. Давай. Да. Потерпи, родной. 7 минут. 7 минут, потерпи. В общем, пока с последнего шанса, значит, сливается масло, просто стало очень интересно, почему на X6 меняется двигатель. Да. Просто вот интересно, почему. Да, почему вот так. И я бы хотел спросить у наших подписчиков, как вы думаете, вот что это? Ну вот давай вот так вот. вот, давай ближе, Да. ближе Что покажем. вот это за маленькие кусочки? Сейчас вот. И почему они И находятся почему вот они здесь? находятся Вот? там? Да. Ответ Оно буквально через секунду. Как вы можете понять, вот это маслоприемник, Да, который который ставится. устанавливается вот здесь, и идет в масляный насос. Все достаточно просто и логично. Спасибо Абсолютно. компании BMW, что теперь это все пластмассовое, и цепь здесь велосипедная. Да, кстати, на масляном цепь- насосе тоже. Цепь велосипедная. Не чита М54, потрясающие, замечательные одноразовые алюминиевые болты, все как мы любим. Все, да, все как положено. Никаких трудностей. Так вот это, друзья, это ремень приводных агрегатов. Генератора, кондея, помпы, всего вот этого дерьма. А почему он здесь? А очень просто. Да. У чувака рвануло ремень, намотало на шкив колено, выдавило сальник, засосало в двигатель, попало в поддон и на BMW это масляные насосы какие Мощные. мощные, Да. с велосипедными цепями, засосало все сюда. Да, и все. И И, естественно, масляное голодание и швах. И швах. Вот он, бесполезный кусок Некоторые алюминия. даже почернели, вон сгорел. Да, видишь? да, вот черный. Да. Ну, в общем, ну, тут он, на самом деле он даже синий, просто он настолько горел, что масло на него нагорело. Ням. И мотору швах. Компания BMW, спасибо вам за это. Мужчины вы? Да. Ну, на самом деле, здесь винить компанию BMW глупо, это, конечно, случай. Подобная ситуация у меня происходила и у кореша на Citroёне, только у него по-другому было. У него тоже рванул ремень, намотало, но его намотало на шкив ГУРа. А поскольку в Citroёнах вот эта вся система Да, завязано. ГУРа и Да. гидроподвески завязана, то есть, соответственно, у него упала машина, сгорел Да-да. насос. О, это дорого. Да. Но, Это видишь, было дорого. обошлось без, так, без Да. двигателя. В общем, бывает и вот если так. оборвало ремень, никуда не едьте. Причем тут это? Если оборвало ремень, просто смотрите, мужчины, что происходит. Да. И если после обрыва ремня вдруг почему-то начинает люто течь сальник, задумайтесь. Ну, если у вас, конечно, не клизма. Такого в клизме в априори не может быть. Так-то. Да. А BMW нравится? Нет. Говно. Ладно, пошли масло заливать. Пойдем. Ну, я тебе хочу сказать, он изнутри выглядит так же, как и снаружи. Ну, все познается в сравнении, правильно? Ты сравнил? Будьте любезны. Видишь, нам приветливо помогают. Потому что у нас да. нету спецодежды. Нет. Вот. Как бы и люди, которые собирают BMW. Вообще у людей, которые собирают BMW, большая взаимовыручка. Я тебе хочу сказать. Да. Ну, ты же понимаешь, ты когда собирал свою BMW, у тебя не было выбора, а у человека это работа его. Я титановый мотор никогда не забуду вообще. Да, на самом это, деле. ты, Георгий Александрович, ты что, внукам показывать будешь? Ну? Будешь говорить, смотрите, какой красавчик он Ну, был. а внуки Титановый скажут, мотор деда, собрал. ну ты Да, дебил. деда, а мы прокати на BMW NES, а? Ну, Да, так и скажут. деда, где твой титановый мотор? Где твои титановые клапана? Да. Да, уже тем временем переворачиваем фильтручу. Не, ну это швах, все, Сергеевич. Да? Да. Ну, То есть как бы нормально так отмыло-то. ну, естественно. Ну все, сейчас должно получше стать. Да. Чистенько. Thank you very much. Руль, конечно, немножко поскрипывает. Да, ну это время стояло. Притрется. Сейчас даже остановимся. Сейчас руль выколок смажем. Работает. Но ради очистки совести, надо сказать, надо немножко клапана поднастроить. Да. Тормоза есть. Тормоза есть, да. Тормоза вернулись. Угу. Все хорошо, но реально, вот представляешь, долго стояла машина во дворе. 2,5 года и... Ну, представляешь, раскоксовки троила, раскоксовки Смотри, налили, чмак. Да, раскоксовали, промыли систему охлаждения и... Не промыли, мы только налили, надо пацанам сказать, чтобы слили. И это самое, Да, промыли. масло поменяли. Свечки поменяли, Свечки, провода провода поменяли. Все, Все, машина вернулась. Все, отлично. Нам на самом деле сейчас что? Отрегулировать клапана и уже сдавать в малярку. Да.
По факту, да. Все. Мужчины мы. Пятерочка. Красавчики. Нравится. Так, надо хоть инструмент разложить, а то мы чужим пользовались. О! Слушайте, Зергут, несмотря ни на что, все получилось. Единственное, у нас остались проблемы. Клапана постукивают, там же гидриков нету. Вот, поэтому надо клапана поднастроить. Так не проблема. Вот моторист у нас сейчас BMW закончит, освободится и поможет вам Да, с там вашими с регулировками. шестом нормально, да, с приключениями. Юрий сказать. Номер. Кстати, номер, да, реально пострадал. Так Ну, давайте выпрямим. сделаем новый. В смысле? В прямом мы восстанавливаем номера взамен утраченных или испорченных. Так это же... Законно. Так закон же приняли, что можно будет. Да? Да, приняли закон о том, То есть что Евроавто может номера делать? Евроавто теперь абсолютно законно на абсолютно стандартизованных рамочках все это делаем красиво. Так что Подожди, Рома, прости, не понимаю. То есть вы можете сделать новый номер? новый номер. Не можем, а сделаем. Офигенно. А долго? Через полчаса принесу. Ништяк. Так как бы ничего. Все, давай тогда соберем инструмент. Собираемся, да. Да. Номер тогда тебе, да, Рома? Все, с меня номер. Все, окей, да. ништяк. Ну, мы придем на ресепшн тогда. Все, Зергут. Слушай, а номера-то почти четко зеркальные, смотри, да? Ну, почти. АК-47 одобряет. И все это, понимаешь, на последний шанс. Да. Ну, бодро, на самом деле. Да. Я Новые удивлен, номера. что- А давно номера делаете, кстати? Месяца 2, наверное, уже. Месяца 2, да? Слушай, прикольно. Прикольно. То есть можно обновить номер легко. Роман, мы, собственно говоря, тогда поедем. Не смею вас задерживать. Соответственно, как только моторист освободится, мы доделаем то, что необходимости регулировки по мотору, и будем переходить уже к малярке тогда. Ну, к малярке уже не сегодня. Не сегодня однозначно, с завтрашнего дня, я думаю, мы приступим. Ну, соответственно, и всю историю, как обычно, в мессенджер. Фотографии следите. Кстати, да, очень удобная штука. В мессенджер все приходит. Так что ждем фотографии с регулировки. И так далее, и так далее. Спасибо огромное. Рады были. Да, спасибо, что всё. поддерживаете социальный проект. Номер оставляем или забираем? Зачем? Нам Оставляем. Оставляем, конечно. Оставляем номер, все. Да. Установим. И, между прочим, вот на этом мониторе, если есть внимательные люди, есть ролик, и в этом ролике есть печалька в ее первоначальном, так сказать, обличии. В первой реинкарнации. Да. Погнали. Погнали. Роман. Что? Финалочку надо снять. А куда? Здесь? А. Я на самом деле рад, что сегодня все получилось практически на 90%. Да. Я уже думал, все, мотор ушвах, что компрессии нет, а нет, нормально, все, как соску залили и прихлопался. Получилось, да. Да, потому что мы уже практически были в шаге от того, что уже ребята побежали, Евроавто, друзья, давайте мотор поменяем, проекты социальные, все, Надо вернуть рабочим состоянию. причем мы идем, и я ногти кусаю, мотор назад, шанс попробуй повторить вообще, который в природе не повторяется. Но, слава богу, у нас все получилось, все удалось спасти клапана, настроиться, и последний шанс увидит маляр. Да. Вот, будем держать вас в курсе. А это значит, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно комментируйте и рассказывайте об этом видео своим друзьям. Делаем хорошее дело, это, черт побери, приятно. Карма чиста. Чиста до безумия. Да. Ну,